Очень хорошо, что вы пришли. Проходите сюда, располагайтесь поудобнее, одевайте наушники и слушайте. Сегодня мы читаем рассказ Говарда Филлипса Лавкрафта «Безымянный город». Рассматривая же последние врезки, я решил, что вижу признаки творческого кризиса художника. Изображения были выполнены менее искусно, а их сюжеты отличались неуемной фантастичностью. В этом они намного превосходили даже самые неправдоподобные из ранних сцен. Скорее всего, это было запечатленное в красках свидетельство медленного упадка древнего народа и одновременного возрастания ненависти этих людей к внешнему миру, который наступал на них вместе с пустыней. Фигуры людей, по-прежнему аллегорически представленных в виде рептилий, постепенно уменьшались и истощались. Однако их души, изображенные в виде облаков, парящих над руинами в лунном свете, сохраняли прежние пропорции. Изнуренные жрецы на фресках, это были рептилии в красочных одеждах, посылали проклятие принесенному извне воздуху и всем, кто вдыхал его. Леденящая кровь финальная сцена изображала, как обычного вида человек, вероятно, один из первых обитателей Рема, города столбов, был растерзан представителями более древней расы. Вспомнив, как боялись арабы безымянного города, я с облегчением заметил, что на этом фрески обрывались, а дальше шли уже не расписанные стены и потолок. Увлеченный непрерывной чередой запечатленных на стенах исторических сюжетов, я незаметно для себя достиг конца этого низкого зала и обнаружил ворота, сквозь которые пробивалось фосфорицирующее излучение, освещавшее мой путь. Приблизившись к ним вплотную, я не смог сдержать крик изумления, вызванного зрелищем, открывшимся мне по ту сторону ворот, ибо вместо ожидаемой мною анфилады других, более ярко освещенных комнат, предо мною предстала безграничная пустота, заполненная однородным сиянием. Такое сияние видит человек, стоя на вершине Эвереста и устремляя взор в бескрайние просторы, подернутого дымкой и ласкаемого лучами солнца воздушного океана. Позади меня остался проход настолько тесный, что я не мог выпрямиться в полный рост. Впереди лежала лучезарная подземная бесконечность. Проход завершался площадкой, с которой брала начало круто уходившая в бездну лестница. Нескончаемая череда мелких ступенек, похожих на те, что остались далеко позади в темных коридорах. Однако я мог видеть лишь на расстоянии 4-5 футов. Все остальное было скрыто от взора светящимся туманом. Слева от прохода висела на петлях распахнутая внутрь массивная медная дверь, необычайно толстая и украшенная причудливыми барельефами. Дверь эта, если ее затворить, могла полностью изолировать подземный мир лучезарного света от пробитых в скале проходов. Я посмотрел на ступеньки и решил, что ни за что на свете не стану спускаться вниз. Затем я без сил опустился на каменный пол. Даже смертельная усталость не могла избавить меня от потока безумных мыслей. Закрыв глаза, я лежал
предавался размышлениям, и снова в голове моей возникали сюжеты фресок. Но на сей раз они были наполнены новым зловещим смыслом. Я говорю о сценах, запечатлевших рассвет безымянного города, растительный мир, долины вокруг него и дальние страны, с которыми вели торговлю его купцы. Для меня оставалось загадкой выдающееся положение аллегорических, пресмыкающихся тварей. И я подумал, что представленная в картинах история, скорее всего, достаточно точно отражала истинное положение вещей. Пропорции безымянного города на фресках были подогнаны под размеры рептилий. Я задумался над тем, каким же должны быть подлинные размеры и пропорции безымянного города, и вновь вспомнил о необычайно низких потолках первобытных храмов и подземных коридорах, вырубленных таким образом, несомненно для того, чтобы выразить свое подобострастие перед пресмыкающимися божествами, которым здесь поклонялись. Их почитатели волей-неволей должны были опуститься на четвереньки. Возможно, сами обряды предполагали передвижение ползком для имитации движения этих рептилий. Однако никакая религиозная теория не могла убедительно объяснить, почему горизонтальные проходы этого страшного спуска были такими же тесными, как и храм, или еще теснее, поскольку в них невозможно было выпрямиться, даже стоя на коленях. Новый приступ страха охватил меня, когда я подумал об этих древних мумифицированных рептилиях. Рождающиеся в сочетании ассоциаций бывают очень причудливы, и я весь сжался от мысли, что за исключением того несчастного, растерзанного толпой на последней фреске, я был единственным носителем человеческого облика среди этого скопища реликвий и символов первозданной жизни. Но в который уже раз страх, затаившийся в моей метущейся душе, был побежден любопытством. Лучезарная пропасть манила меня. Увидеть и явить миру то, что она веками скрывала в себе, почел бы за величайшую честь самый выдающийся исследователь. Я ни на минуту не сомневался в том, что эта череда ступенек вела в чудесный, таинственный Элизиум, изображенный на фресках, и надеялся обнаружить там свидетельство существования представителей человеческого рода, который не нашел в покрытом росписями коридоре. Фрески этого подземного царства изображали сказочные города и долины, и моя фантазия уже парила над величественными руинами, ожидавшими меня внизу. Ну вот, друзья мои, и закончился наш сегодняшний вечер. До свидания. До следующей встречи.